воду прошед я ко сушу египетского зла избежа, израильтянин вопияши избавителю и Богу нашему поим. Едини небесно царю царствующего греха ныне во тьме твоих угодников, мольбами смиренную душу мою свободе горнего бофрочитель царствия блажения Константине, царю всех и владыцы, умом чистым веровав послужил еси, светом облиставшийся богоначальный тьму неразумия оставил еси воистину, богомудрая Елена преискрине царю веков поработала еси. Дверь божественного востока отверзи мне, двери покаяния, двери смертоносного греха, ходатайством твоим избави мя, владычице. Небесного круга верхотворче Господи и церкви зиждителю, ты меня утверди в любви твоей, желании краю верных утверждения едини человека любче. Возмездие небесное поучите пощалости еси, тем же зовущему богомудре последовал еси и тьму оставил еси очи предания телести, и светильник духом божественным был еси. Христу прилепившийся и на него всечестная, все возложивши надежду, священное его место достигло еси, в нек же пречистой страсти воплоти все претерпе преблаги. Спасительное оружие, неразоримое одоление христианскую надежду крест честный, зависти сокровенной ты явилась и божественным распаляемой желанием, богоблаженная, священного гражданства отпад пречистая, приложившись из котов, и осужденным весь бых, яко судею родшее, всякое осуждение избави и спаси мя. Чувство простер к небеси и звездно навыкнув доброту, от сих-то и научим, бывая всячески Господа, крестное же оружие посреди облиста, написуя о сём побеждать и державным быть, тем же душу твоя отверся часа, письмо прочел еси и образу научилась, Константине всечестне, моли Христа Бога согрешение оставление даровати, празднущим любовью святую память твою. Услышав тебя, Господи, смотрение твоего таинства, разумев дела твоей прославе, твое божество. С небесе яко Павла тебя древле уловляет Христос Господь, Константине научает тебя царя единого сего почитати, пресветлым знамением тебя блажение звездами Христос солнце озаряет, и светильника тебя мраченно показа. И нравы боголюбивые божественными деяния досточудно, блаженная былась, и сего ради веры у тебя славе, и являешь и Крыму лето многие ныне божественную победу креста, и им же спасохом сей демонской прелести избавихомся. Душу мою зари омраченную согрешением, и яко же солнце правды родшее пресну деву, утреннейший вопием те, Господи, спаси на ты бы си Бог наш, разве тебе иного Бога не вемы? Утренневав незаходимому солнце, владыца царя богомудре, свет исполнен быв еси, любовь и совершенное милосердие, яко Порфиру, носящий веселился и сыныне вышнее царствие, совокупился и себе спотных Елену ликостояний, Богу угодивши добродетельными твоими деяниями. Дева, душу мою очисти, оскверненная с восьми телесными наветами змеиными. Молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печали моей, яко зло душа моя исполнися, и живот мой аду приближися, и молюся, яко Иона, отли, Боже, возведи мя. Собрался богоносных, отец блаженный, лик преславный, теми Константине, всех обореваемые сердца, утвердивайся единочестно, словословите родшему слово и сопрестольно, веровавши в Господа, жива его же бытия, всем подающего мирских и суетных идолов, мертвенно отринувайся служение, и приявайся радостно, Елена, Царство Небесное. Дланью твоей окормляями слово неведения глубочайшей тьмы лютого безбожья, бурю тобой царствовавши отринуша,
и приведошися к тихим благочестия пристанищем радующийся, исцеление сцельного негодованию похлением лукавого люти извявши сердце мое, от раковицы и Твоего исцеления сподоби, и спаси меня Тебя надеющийся мольбами Твоими, пречистая. Константин, здесь с матерью Еленою крест, и являете честное древо, всех убы иудеев срамление, суще оружие же противное верных, людей на сбора девись и знамений велия во бранях грозное. Константина верней с матерью почтим Давида буси, словеся услышаши, на кедре пигви кипарисе тресложный крест познаша, и же спасительная страсть последова, и вся представишь иудею, готовитесь показать людям вели оправдание, сокровенная зависть ради ненависти те, все обретша показаша они, сего ради всем победоноснее явившися, оружие носящее необоримое, знамение вели во бране грозное. Отрацы еврейские в пищи попраша, пламень дерзновенный на росу огонь приложиша, вопиюще благословенный си Господи Боже вовеки. Твоя повеление сохраня, повинуйся Твоему закону, Константин, тем же беззаконующих низложи ополчение, вопия Тебе, Господи Боже, благословен еси. Древо иже всех извлекше, досточуднее из рога гибель заграбенная завистью, нам открываешь и погребай демоны всегубительные вовеки, деяниями божественными создалось и сердце Твое церковь, Бога Елены и храма священное тому соделаеси, иди же плотью пречистой нас ради подъят страсти, волею моей согрешай, пробощен бессменным обычай, к обычному Твоему ныне притекай милосердию. Отчаянного спаси меня, Пресвятая Богородице, седмирицу и печь халдейскую, мучитель богочисти во мне истовство разожже, силой же лучшее спасение сия, видев Творцу Избавитель вопияши, отрацы благословите священницы, воспойте, люди и превозносите во вся веки. Яко багряницу славня одевайся милосердному, яко же хламидую к добрую кротость венцем украшен был еси добродетели совершенному, и приставься от земли к Вышнему Царствию заеши ирей, благословите люди и превозносите Христа во веки. Веселящийся, видящий, Сыном Тебе Богомудрим, славной Елены Божией Царствия Христа величай, ваш честный праздник, показавшего нам паче лучи солнечной нас озарившую, верно поющих людей превозносите Христа во веки. Яко чудно желание Твое нрав божественный, славная Елена, женам похвалом мезбу достигши честной страсти подъемши, владычица всех храма прекрасными удобриваясь и вопиющие люди превозносите Христа во вся веки. Души моя очи многие преступления ослепленная Богородица просвети, ум мой умири и сердце мое молюсь и смущенное с восьми многообразными спаси меня вопиющие, ирей благословите людей превозносите чистую во вся веки. Ужастешися о сём небо, и земли удивишися концы, яко Бог явися человеком плотские чрево Твое бысь пространнейше небес, тем Тебе Богородицу ангелов и человек чиноначалие величают. Гроб и деже лежит священное Константине и честное тело Твое, зарею божественных исцелений, чисти приступающий всегда источай, страстей различных тьму отгоняя светом невечерним, просвещая восхваляющие Тебя. Свято свою скончавши жизнь,
со святыми ныне веселися, яко освящение исполнено высшее просвещение, тем же исцеление всегда источаще реки и страсти, попаляющие или на блаженно, напаляющие души наша. Пребезначальный и бессмертный Царю Царствия и Вышний Господобил Иси, их же благочестно древле оправдал Иси на земле, еже царствовати, Господи, Тя возлюбивших чисти Елену Святую Великого Константина, их же молитвами всех ущедри, всех царя и творца заченши, дева родилась Иси, ныне яко же царица одесную сего чистая предстоише, тем же молю тя шу и части избави мя в час суда и десным овцам сопрещти. Светильница, просветившая вселенную все благочестие веру, вы явистеся воистину боговенчанне Константине Елену славная, вас возвеличившего Христа песни словословием дивного во святых своих. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дашь мне. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй мне, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй мне зреть и мое прегрешение, и не осуждать и брата моего, и яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Царю Небесному, утешителю души истины, живи везде сы и вся исполняй. Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселись вны, и очисти на от всякие скверны, и спаси блажи душу нашу. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам дни, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родилась душ наша. Молитва ежедневная святителя Филарета Дроздова. Господи, не знаю, чего мне просить у Тебя, Ты один ведаешь, что мне потребно. Ты любишь и меня паче, нежели я умею любить себя. Отче, дашь рабу Твоему, чего я сам просить не умею, не дерзаю просить. Ни креста, ни утешения, только предстаю пред Тобой. Сердце мое Тебя отверсто, Ты зришь, и нужды, которых я не знаю, зри и сотвори по милости Твоей. Порази, исцели, низложи, подыми мя благоговею, безмолвствую пред Твоей святую волею и непостижимыми для меня Твоими судьбами. Приношу себя в жертву Тебе, нет у меня другого желания, кроме желания исполнить волю Твою. Научи меня молиться, сам во мне молись, аминь.